Я снимался уже в сериале «Кухня». Вот, и ничего не произошло, да, я Да, так потом ничего не понимаю? произошло, и потом я стал работать курьером, потом стал гулять с собаками, возил девушкам эклеры с цветами. Как А они это с тобой было? фоткались? Нет, А, нет, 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 нет. нет, вот Один раз это как меня бы девушка узнала. Один раз меня девушка узнала, и я просто как бешеный пес убежал от этой двери. Я на самом деле сразу придумал у себя в голове, что это благотворительный фонд. У нас актеры разносят эклеры и цветы, курьеры, как курьеры. Это было забавно, да.